Всех вас, дорогие братья и сестры, поздравляю с праздником. Мы вступаем вот, в четыре десятницу, и нам нужно очень внимательно, очень сосредоточенно вести себя, потому что враг рода человеческого, особенно вот в такие дни Великого Поста, очень нападает на человека любыми средствами старается отвлечь человека. Так что, дорогие братья и сестры, будем молиться, чтобы Господь нам укрепил, и чтобы это поприще или колпоста пройти нам благополучно во славу Божию. Сегодня вечером мы будем с четырех часов служить пассию. Как уже принято у нас, будем вспоминать все страдания Христа Спасителя и настраиваться на Великий пост. С праздником, дорогие Спасибо.